Я сейчас вышел из Кубишевского РОБД, куда меня утром э, завезли э, вот, сотрудники правоохранительных органов из города Дева. Выглядело вот это так. Я выхожу утром, вот, собираюсь к Людмиле Янукович, поздравить ее с Новым Годом. Стоит какая-то у соседнего двора марка, оттуда выходят э, два человека вот, и спрашивают, Евгений Насадюк. Я говорю, а вы кто? Показывает милицейское удостоверение. Я, к сожалению, плохо запоминаю имена, поэтому ничего, имена не помню. Вот, но лица хорошо помню. И э, пока я думаю, ну, а что... Почему ну, бы достать это? паспорт что или быть, спросить мол, а в чем дело? Меня запихивают машину, заднее сиденье и везут в Куйбышевский Ровд. Молча просто. Они а, не, нет. По дороге мне говорят, что на меня поступило заявление о развращении несовершеннолетней. Да. ну по дороге как бы мне не дают звонить. Вот я спрашиваю у них, почему нельзя, почему уже. Когда мы подъехали, они, ну сколько можно, ну четыре раза спрашивали, ну это же почему не сказать, мы тебе объяснили. Вот, а, ну еще, еще мне понравилось, когда их называют господа, говорит расстреляли в семнадцатом году всех господ, все, не надо. Ну в общем, приехали мы в РОВД, записали на входе, я помахал камере, э, стояли в коридоре, как, ждали какого-то следователя, его все, не было, не было, зашли, дали нам... Ну а эти ребята сказали, что они из Дела. Мы зашли в кабинет и там с ними ну, продолжили общаться э, ну, на как, тему... Ну да, на тему они предложили дать мне э, объяснение, сочинение на тему ⁇ Мой вчерашний день ⁇ Ну, чтобы как бы описать это к заявлению. адвоката можно было пригласить? нет, звонить я тоже не мог, они запрещали звонить адвоката. Адвоката, ну а ты без адвоката вообще ни о чем не должен был, по идее, разговаривать? Ну, пойди, да. И все, ну, я думаю, что... Чтобы Евгений, все вы, знали? То есть вы собирались ну, пикетировать не дом Любилой Елоповины. Ну, не то хотели? чтобы пикетировать, но принести <laughs> поздравления с Новым Годом. Сегодня утром вы хотели... Да, и это да, вы да. вчера же сказали да, на да, Евромайдане, да, у нас на Донецком. Да. То, и... то есть информация была, это известно, да. И вас как? Они вас силой и за в машину силой затолкали. Ну, как да, они опасно. вас отпустили? Ну, Атол... отпустили, ну, то есть вот два с половиной часа мы там сидели. И общались, но они рассказывали о том, как они мага как, как какая текучка кадров, Пусть о, том, на что, о том что. За я им это говорил. О том, что в академии там курсанты, они курят траву, вот они пьют тот же самогон, о том, что на моей улице вообще грязь неимоверно, что ну тоже как бы им неприятно было туда доказать. А вы спросили, зачем они вам это рассказывали? Так скорее я делал, ну я их спрашивал, я я им рассказывал про Майдан, о том, что ну. Как, как тут, как, как да, тут да. люди, ну, да, а как, как тут это... люди приходят о том, что оппозиция вот. Ну, э, ну чем ну, ты закончилось, Женя? все таких. тем, что э, ну они получили какие-то смс-ки, переписывались какими-то бумажками, потом позвали меня в другую комнату, и там на моем сайте смотрели видео моего перформанса в музее в Москве. Вот и спрашивали меня, а что это значит, ну, почему, почему... А по, что факту вы все -таки, по, по, по факту все-таки, по которым пригласили... По факту они сказали, ну, ну, они сказали, ну, то есть никаких бумажек я не видел, с их ниццов они назвали фамилию и адрес соседнего дома, где живет священник со своей семьей вот фамилия они сказали неправильно, может, я поступил заявление вот от... от священника. От, ну, не, они не говорили от священника, так они это сказали... ну, я какую-то девочку маленькую сов, развращал. Совратил, по да, мнению но, этого но, священника. ну, я не знаю, ну, там живет священник, вот, но у него есть жена, Uh, а у него будешь... есть ä, приятель моего возраста, у него тоже есть жена, ну то есть там бабушка, старшая женщина и ну, моя ровесница. И у них годовая дочка. А, ну, а, годовая дочка -то... есть. Да. А как отпустили потом? Отпустили. Они посмотрели видео еще, спросили, спросили есть ли претензии. Да, uh, говорят, ну мы, не, ну, сори, мы не знали, что вы вот такой творческий человек, поэтому так, вот, поэтому так грубо, ну вы же простите, с Новым годом. Uh, ну, еще хотели записать номер телефона. Я говорю, ну, я, я не хочу давать, да, ну, мол, хотите, хотите а вызвать, вызывайте. А давал под расписку? Сам писал? Я что писал, писал, оставил роспись э, под своим в журнале. Э, ну, в журнале, да, и в, ну, в, на этой бумажке, где мой вчерашний день. А, так все-таки ты описал свой вчерашний я день? Я вчерашний день, да, писал, что мы телемост делали, что мы протестовали, что я приехал из а, вот Киева, mm -hmm. вот, что на улицу в туалет не ходил. Не, ну в другой это раз, раз а, тоже. А то все есть так... они говорили, вы подозреваемые. Люди, это нет, надо, я не знаю. Давайте мой выяснять. Не... вы видите кругом начинается прессование. А, ну я, я так думаю, ну, юрист так, а и в, в город дел. Ну в город дел, так как они были с городе, дел, то писать в город дел или звонить или что юрист скажет. Они не скажут. показали никакую. Не, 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 ничего я не видел, никакого постановления, ни, ни следователя, ни заявления. Ну вот такой вот допустим прокомментируй. Оля, Оля. А вообще они могут вот так без всякого этого посадить Коментарии и привезти милицию? Сейчас а, в свете нового опуска происходит следующее. То есть, а, подозреваемым он может быть в совершении чего-то только после предъявления так называемого уведомления о подозрении. Такого не было. А, нет. Да, письменное. Но То есть уведомление о подозрении давали, да? А, да, может быть предъявлено права, после права. того, как проведена доследственная проверка. То есть, по заявлению, любое заявление, нет, если вы знаете, нет, сейчас регистрируется в ЕРДР. и происходит доследственная проверка. То есть, в рамках доследственной проверки. Человека, на которого написано заявление, либо связанных с ним лиц. Да? Милиция и ну, любые иные правоохранительные органы вызывают человека для опроса. В первую очередь его. То есть проверить проверить факты, которые изложены в данном заявлении. Понятно. Нет, а вопрос. Они а могли вот так вот Женю просто посадить, не вызвать, а вот так вот на улицу схватить, запихать в машину? На самом деле, органы милиции имеют право не только вызывать там повесткой, да, вы же понимаете, что это хорошо, что наш женя, а если это реальный преступник, понимаете, на которого пишут заявление, да, то да, есть да. действия в любом случае одни и те же, они правомерны в данном конкретном случае. То есть они должны были представиться, кто они, и предложить поехать, предложить. Тут, конечно, я не знаю, если Превышение тут нужно, э, как бы об этом говорить. То есть, это если это он говорит, что да. его запихивали в эту машину, вот этого не права. правда? есть должны э, предложить проехать, да, для выяснения обстоятельств. А можно отказаться, или это нет? вы можете не отказаться ехать, вы можете отказаться давать любые объяснения, которые направлены против вас, либо ваших родственников на основании 63 статьи Конституции. Любые объяснения, которые вы пишете, первую подпись, под которую вы ставите, это что вам да. не это эта статья. Давайте скажем, не вы можете, а вы ни в коем случае никогда ничего не подписывайте и ничего ни не адвоката, говорите. Да? Руководство да. Конституции. Запрещ... Вот ничего, я никогда. Могу. Не могу. Ни о себе, не ни... В том, что дело в том, что в данном конкретном случае не происходило задержания. Когда происходит задержание, они сразу дают возможность позвонить, либо это нарушение права. Вот, вот, вот. Значит, есть еще такая фишка. Нет, они всегда... В данном случае не было задержания. То есть они просто предложили ему проехать с ними. Поэтому не э, ни ничего. адвоката здесь не должно быть. Ему не предъявляли а предупреждение. Без адвоката а можно ничего вообще не подписывать? Вообще Конечно, нужно ничего. Его не То есть вы ссылаетесь на 63-ю статью Конституции, там ее должен любой следователь, любой очередь... Еще важный момент хочу сказать. Значит, стандартная схема. Вам говорят, вы ни в чем не подозреваетесь, вы как свидетель. И вот когда вы хотите как свидетель, как э, Зощенко, я могу сказать все. И вот это роковая ошибка. Как только вы, как свидетель, что-то сказали, вы становитесь подозреваемым, и уже тогда а свидетель можете свидетель тоже имеет право адвоката требовать или нет? Я... Значит, свидетель имеет

Наших опять минул. действует 63-я Конституция Конституции в силу. Я не может могу, вольта, не, не давать показания ни в качестве свидетеля, ни в любом ином процессуальном статусе.